Добрый день! Сегодня мы рассмотрим нож-брелок от компании Victorinox. Модель называется Classic. Артикул я напишу в названии видео. Этот брелок я подарил своей девушке, и она им активно пользуется. Идет он вот в таком чехле. Непонятно, это резина, пластик. Честно говоря, не очень добротный чехол. Мне не нравится, но она в сумке носит именно в этом чехле. Давайте перейдем к ножу. Вот наш ножик. Длина его в сложенном виде 58 миллиметров. Темлячок она повесила уже сама. Пусть вас не смущает. Значит, первый инструмент. Это у нас клинок. В принципе, вполне годный клинок. Я это уже сам проверил на своем брелке. Что-то открыть им без проблем. Дальше у нас идет пилка для ногтей. На конце плоская отвертка и также очиститель для ногтей. Так, с другой стороны. Тут у нас идут ножницы. Отличные ножницы. Тоже проверил на своем брелке. Режут супер. Ну и стандартные инструменты, такие как пинцет, зубочистка и кольцо. Вот такой вот ножичек. Давайте его взвесим. Так. 21 грамм. Очень легкий. Ну, в общем, я считаю так. В этом ноже такой стандартный маникюрный набор. Всем женщинам понравится. Поэтому советую. В общем, подписывайтесь на канал. Спасибо за просмотр. Всем пока.